Как он тебе? Первое впечатление? Нравится. Подрос? Да. А? Да. Смотри, И как диски подрос. И диски хорошо, теперь что уже. Мы, что эти взяли. Что мы поменяли. Мы И купили спочатку одни диски, они выглядят, как -то. На тому, просто цьому з полним то імітація была. Зараз вони вже смотреться под оффроуд, з такими. Но тепер шоу. Мне вже нравится. Можна не так, Едем в накидку. Ми її еще просто даже на мойку не возили, потому что там на улиці постоянно. Поэтому зараз власнок побачить перше враження, як же він же виглядає. Давайте так. Все, давай. Ну как? Вот yeah. он реально такой, знаєш, оно стоило того подождать. Да, пацанский такой, смотри. Подрос, э, э, Мало того, что подрос, и все, как он внешне выглядит, но технически то, что мы в нем замінили, ти ж знаєш, ми все замінили. Ти пам'ят, що ми ждали кожен супер, там, кожен наконечник, вот все это, в этом. Да, это ж полностью защита, полноценная. Посмотри, она закрывает аж туда до детера yeah, yeah. уходит. Блядь, ты видишь? Блядь, реально кайф. Глянь сзади, теперь как выглядит? Эти мы с Марини делали специально бушвакеры большими, чтобы он был маленький. Да, будет грязь немножко там закидывать, но. А то что ты говорил, вот эти, да? Да, да. Где-то назад. Мы убрали полностью отсюда твой держатель вилки для фаркопа. Эту нишу вырезали идеально, стало, оно идеально смотрится. Класс. И при включении Кайф. света заднего хода все. Каждую да. эту закрасили. Здесь специально сделали в отдельный цвет. А шиш, поменяли все и так далее. Угу. Здесь все шети поменяли, смотри, У нас же тут не открывалось, А допустим, всякие а, амортизаторы. Да. Мы все новые поставили. Кайф. Короче, заменили все, что потребно. Выхлоп. Как говорит Виталий, Да. Супер кайфово. Слухаем выхлоп. Стандартный выхлоп, который. Стандартный. Да. Это стал. Это свой сток, который был. Теперь. А он и стоки классный был. Uh. Uh. <музыка> <музыка> а ты Даже Классно на нем клас. едешь аккуратно. -tik -tik -tik. Ну, все получилось, и знаешь, как должно быть. Просто огонь. <laughs> это этого стоило. И времени, и финансов, и труда, но все, ты ж видишь. Надо выйти, скажу пару слов. Да. На камеру. Как все, Каждое это каждая новая резиночка, каждый сюда, все, что мы меняли, разбирали, ну короче, вымыть еще нормально, мы ж никуда на мойку пока ну, не ездили. Не да, самое главное, давай.